Всем привет, ребята, с вами График тебя прям жестко лагает. И сегодня мы открыли секретный дом проход в Animal Kingdom. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. Быстрее давай. О, что это? Тут слишком далеко нельзя. Все говно. Все, Я видел на YouTube, Всё. я тоже начал видеть. все, мы ставим наконец-то, ребята. Давай. Ура! Jimmy, stop! Jimmy, stop! Jimmy! Jimmy! That's such a fun trampoline. Would you rather a free rocket or a mystery bag? Rocket for me. Sorry. На самом деле моя видео? Jimmy, no! What are you doing? I mean, just look at her. О, я помню, я на пабликах... Что теперь? О, слушай, все, погнали! Пацаки, после этого, когда посмотрел этого Тимми, я могу сказать, все-таки этот, как там, Джимми это хуже, чем Тимми. Тимми это база, Джимми это копия. Не хейте легенду. Джейкоб легенда. Джейкоб и Тимми легенда. Джимми какой-то мне умальшенный, он какой-то умальшенный, брат. Как его Не, ну для меня и Джейкоб и Джимми нравится. А вы играли на старой карте? Вот это из нас. Я уже был. Я, короче, начал играть, когда знаешь, это было. что? Мне типа купили VR, я в декабре нашел эту игру случайно и скачала. И она мне так понравилась. Что это было? Смотрите, короче. Бля. Что такое? Потеряли. Короче, я начал играть, когда добавили обнову с этими VR-очками, где можно типа вещи разблокировать. А я там, когда... А я играл там, Подожди, когда я сейчас хочу нажать. Я нажму первый, добавили. я оператор. Подожди, я должен нажать первый, ведь я оператор. Во, абсолютик, о. Абсолютно лимитед official is Давай ты теперь. Патрион. Короче, в этот момент я не разговаривал, потому что я был такой, типа, что со мной происходит? Помогите. Почему я лечу? И что это за музыка? Я был просто такой, типа, я не знал, что происходит, и поэтому я молчал. Вот. Подожди, ждем. Короче, забыл тогда попрощаться, поэтому всем пока, с вами был Кружочек.